Давай. Прес-служба футбольного клубу а також сайт «Винники Плюс. Зустрілися з заслуженим тренером України Олександром Михайловичем Івановим. Перша тема нашої розмови кар'єра футболіста Олександра Михайловича. Олександр Михайлович, якщо можна, розкажіть, як загалом складалася ваша кар'єра футболіста. Ви Пограли в дуже багатьох командах, які найбільше все-таки запам'яталися, як взагалі потрапили в футбол. Я воспитанник Харьковского футбола. Сначала я пришел на металлист. Там он занимался два года. Первым тренером был Богданов. Как бы свое основное образование получил именно в Харьковском интернате спортивном под руководством выдающегося советского тренера это Николай Михайловича Кольцова. И уже где-то с восьмого класса я уже попал в футбольный клуб металлист. Я еще застал, играл, э, выиграли чемпионат Советского Союза среди дублирующих составов первой лиги. Тогда даже такое соревнование было, но в 1981 году, кстати, последнее было. Так я играл за два возраста и сборной Советского Союза, и за два возраста сборной Украины. И поэтому выигрывал в свое время э, в составе сборной Украины э, молодежные игры в 1982 году. 1986 мы выиграли спартакиаду народа в СССР под руководством тоже уже ныне покойного Колотова, великого тренера. Ну, участвовал в двух сборных союза в двух возрастах. И потом с 1981 -го года играл уже за металлист. Вплоть до 1990 -го года. И, в принципе, там основная как бы, футбольная карьера была там. Потом я уехал Финляндию, там выиграл Кубок в Финляндии. Да, металлисти самое значимое событие это то, что мы в 1988 году Кубок Советского Союза выиграли. Вы матч, то, По-моему, торпедо был суперник. Да, торпедо для нас как раз был из всех московских команд, наверное, самый неудобный. Так не получалось. У них команда у них очень хорошая всегда была. Ну вот в тут год так сложилось, правильно сыграли. Но у нас подбор футболистов, но тут период времени был очень, я считаю, такой, очень серьезное. были Аджуев, Буряк, Тарасов, Баранов, Панчишин, там, Воротах Кутей, по всевуха, поэтому такую команду была очень сильная. <coughs> потом в 90-м я уехал в Финляндию, там играл ТПС из турку, тоже выбрали клубы Финляндии. Но потом уже, когда при этом развале, когда уже Советский Союз развалился, там уже пытался где-то себя найти. Там, Играл за многие команды, но это как раз была такая стадия становления, что там уже как серьезно карьеру рассматривать не приходилось. Поэтому был и в Полтаве, и в Сумах, и в Ужгороде, и в Запорожье. И там это уже так, потому что тогда ну, как-то попал в такое время, что не до футбола было, а потом уже и возраст подошел. И вот, тренером я уже стал где-то ну, в 98 году. Была такая команда Арсенал, ну есть сейчас только детская школа. Это была Харьковская команда, мы играли на первенство города, и потом как бы ушли, полторы ли выиграли. Фортайческая карьера футболиста, по-моему, выиграли за молодежную сборную радянского союза. Насколько важно туда было попасть? У нас просто, опять же, у нас очень сильный класс был. Достаточно вспомнить, что у нас с нашего класса пять человек один раз поехал на сборы за сборную Союза. Поэтому класс был очень серьезный. Ну да, тяжело было. Население было, 240 миллионов, закрытая территория, железный занавес. И все республики как бы работали на каждая республика на свой клуб. Там тот же Ташкент, там, не Ташкент, а Узбекистан. Работал только на Ташкент, Казахстан, на Кайратовмата. И так вот каждая республика поэтому делегировала. Ну, в футбольной школе было очень много людей. Было, это все-таки государственная программа, это очень серьезно, это, может, это как раз то, что сейчас нам не хватает этого. Поэтому это было действительно сложно попасть и выдержать этот отбор. Ну, считаю, что повезло. Ну, украинский футбол туда всегда ну, сейчас, и когда особенно был на высоте, у нас очень много было хороших футболистов, очень хорошие школы, когда интернаты были в Варшавагарский на Невоганск. Харьковский, Киевский, Львовский, плюс каждый клуб у него хорошая школа, тут же Шефтёр есть, Динамо Киев, Днепр, поэтому... Своего часа вы также были в Динамо 2, вот, есть было возможность вас попасть mm -hmm. в первую команду? Вот это как раз было, но там не сложилось, это я уже приехал после Финляндии, и у меня контракт с металлистом закончился, ну, как бы пригласили на просмотр, я там еще травму получил. И там так получилось, что Динамо-2, ну, я уже по возрасту не подходил. То есть мы тогда там, не помню, с кем мы разговаривали. Ну, как бы среди молодых, ну, быть одним стариком не хотелось. А для первой команды я получил травму. И, допустим, чтобы о себе что-то заявить, не получалось. Там, дернул заднюю поверхность бедра, надо было вылечиться. Ну, и потом как-то так, с течением обстоятельств, так уже повлекло за собой, что начал искать где-то место пришлось я всегда как домосед был играл Тут пришлось уезжать в другие города поэтому ну, я говорю тогда просто при вот этом кто присутствовал при этом там не до футбола было поэтому вот это вот я считаю предопределило то что я уже дальше так особо людей не играл связи с чем была вот такая повязана смена команд вот много украинских команд то кроме того играли в Финляндии в Угорщине в России то вот Надо было работать зарабатывать потому что... Там, где пытались что-то предлагали больше, туда ехал. Поэтому... Тоже России там не получилась заявка у меня тогда с Тюмени. Сказали, что надо поиграть в Коломне. Потом пока играл в Коломне в Тюмени тренера поменяли. Ну такое. Там, поэтому в Венгрии тоже два года не самые плохие были, там ну, тоже там особо не платили. Ну туда пригласили, туда пошел. Поэтому тут... Загалом вы задувала не вот то, скажем так, насыщенную карьеру и футболиста, то такой вас сборной... Ну, как раньше когда была более стабильность, вот менталист, когда я играл в одном клубе, тогда и сборные были, а потом вот это, я же опять же говорю, в связи с этими событиями вот, немножко как бы нет такой э, полного, так сказать, удовлетворения от этого всего, То, что могла она пройти немножко лучше, но тут и определенные моменты наложились, опять же, я повторюсь, я такой и домосед, плюс были травмы, плюс такая экономическая ситуация, вообще эконом э э политика экономическая ситуация в стране. Была одна страна, стала другая, поэтому где-то вот это... Чувствовал себя как не своей тарелке в этом плане, поэтому пока это все тряслось, уже возраст пошел какие матч за вашу футбольную карьеру вам запомнился наиболее? Это, возможно, там финал Кубка СССР, и какой гол вы забили, и какие помните до сих Ну, их несколько, он не может быть как бы один. Тот же полуфинальный матч с Жагерисом, когда он ну, тут перед временем сильнейшая команда была такая очень мощная. Я там гол забил тоже такой. Этот матч вспоминался, мы его там вырвали на жилах. Ну, с он как бы запоминающийся то, что финал, но мы там настолько... Четко, грамотно, тактически сыграли, что как бы просто не дали сопернику фактически ни единого шанса, плюс забили гол, а я уже знал, что мы уже не, не отпустим этот матч. Поэтому как бы таким ярким его назовем, запоминаешься. что кубок дали, но... это точно не так, как сейчас празднуют, раньше, нашел. дали кубок, взяли мы с собой в поезд. там наповнили его шампанским, там по попили и все, приехали уже на следующий день тренировку было. А как тогда <звали> там тренера дозволяли после яскравых перемог порушить дисциплину, там как у вас это был? Тогда Советский Союз никто не позволял, это единственное, что позволили тогда после Кубка вот это выйти, так. Ну, хотя знали, что, ну если позволяли, но это как бы не афишировали, поэтому, а так, чтобы разрешать в Советском Союзе нельзя было. Вы час-вечасово могли порушить спортивный режим? Ну, <звали> В меру так, чтобы не за это, во-первых, строго наказывалось. Тогда уже снимали давление, это все. Поэтому надо было знать, как бы, когда это можно делать, когда нельзя. Есть, если человек этим обладает, то это хорошо. Если нет, то лучше этим вообще не заниматься. То есть, это можно, когда отпуск. Большой перерыв, а когда ты знаешь, что тренировки-то были раньше не менее интенсивные, чем сейчас. Поэтому, грубо говоря, напиться вечером, значит, умереть утром. Вот, приходилось выбирать, поэтому... Тем более, что сейчас как бы не так, а раньше сбор это три тренировки, а на обычный день это две тренировки. У нас только перед игрой не было двух Был тренировок только. Фактически предыгровая, но одна была. А все остальное по две. Поэтому... С этим было. Никто как бы особо не следил, но что в табличке не утаишь. По-любому человеку видно, когда он приходит уже в таком состоянии на работу. Это вашу футбольную карьеру, чи были какие-то моменты, за которые вы шкодуете, как бы, скажем так, была возможность что-то изменить, или, или что все-таки, как прошло да, так? Не, ну, естественно, такие моменты были, там, и, что, как бы, по своей такой юношеской незаговорчивости, там, пытался и спорить с тренерами, понимаешь, это глупо, это же... Что... Мне только во благо хотели сделать, не из-за того, чтобы меня там унизить. Но это потом уже с возраста понимаешь. А так обычно, ну, так. были, конечно, когда моменты, что можно было вернуть и туда, и туда. Поэтому, ну, как бы, знаете, мои года богатства. Может, из этих ошибок потом их анализируешь, и благодаря этому, что начинаешь понимать, у тебя получается что-то потом. Может это знаете, оно как всегда говорится, что не делается все куча. Поэтому... Для вас футбол был и хобби, и работа? Ну, я всегда всем говорю, что если я пошел на футбол в 7 лет... А потом с 11 уже в интернате, это полностью на гособеспечении, там у нас двухразовые тренировки, пятиразовое питание. С понедельника по субботу я жил там, и только на один день приезжал домой. Когда меня спрашивают, а что ты там чем-то не занялся, я говорю, кроме этого, я в своей жизни делать больше ничего не умею. Сначала я с вот такого учился играть, потом пытаюсь, что узнал, научился других, теперь пытаюсь уже учить других. Поэтому это Единственная вещь, которая, ну, про футбол нельзя сказать, что его досконально понимаешь, но тем не менее, я считаю, что это, наверное, единственное в жизни, что я в чем-то хоть как-то разбираюсь. И останется вопрос на эту тему. Будучи футболистом, вы уже знали, что станете тренером, планировали, или где-то спонтанно так Нет, планировал. Планировал быть тренером, потому что просто, опять же, к другому, ну, если честно, особо не был приспособлен, опять же, другого ничего не знал, кроме как это. Поэтому я э, Пытался, ну остаться в стезе футбола тренером это сказать получится не получится это ж хочешь это не значит что получится поэтому ну, у меня было было желание остаться в футболе, ну и желательно в роли тренера. Все, хорошо,